сразу хочу сказать спасибо за вот вашу лекцию, которую я успел послушать. Извините, в этот раз до того, как мы начали вот это обсуждение, вы коснулись очень многих и очень важных вещей. Ну, вообще на фоне, так сказать, стольких веков людей, умных людей, что-то делать, конечно, Ну да. тяжело очень. Теперь вот, но у меня есть два здесь, не то чтобы замечания, а как бы сказать, соображения, понимаете. Вот смотрите, когда Иосиф открывается братьям, сейчас я найду эту посук, этот соответствующий, не перелистну. Это 45.1. Да, 45.1, да. Значит, я просто плавок, настолько тонкие листы, там хочешь перелистнуть одну страницу, перелистываешь 5, даже не 2. Вот. Всегда очень приходится очень осторожно делать, не дай бог порвется, понимаете, вот это из-за этого еще так, да. Смотрите, ребят, вот вся вот эта история, то, что он делает с братьями, а потом вот когда он открывается братьям, да, понимаете, вот у меня такое понимание, что ли, возникло, или соображение, вот Йосеф вот всем этим своим поведением, да, вот все, что всей предыстории, да, он на самом деле, понимаете, здесь возникает совершенно необыкновенное чувство семьи, понимаете, вот когда вот эти разрозненные, как бы сказать, соображения все, прошу прощения, уходят в сторону, и вот эта вот семья опять там не просто воссоединяется, а воссоединяется как... Это не просто, ну, как бы сказать, ну, обнаружился пропавший брат там или проданный брат, а семья воссоединилась все вместе. И дальше вот, значит, продолжение, да, это вот все то же самое, значит, вот как семья должна действовать вот в эпоху таких тяжелых, в тяжелую годину, понимаете? Вот это вот меня совершенно как-то вдруг вот такое осознание пришло, и вот как-то мне это было удивительно просто, это приятно. Вот понятно, что они те осознали, Иосиф простил, там все, но вот и воссоединение произошло. Вот, понимаете, семья, опять семья. И это вот соображение, мне кажется, вот тоже здесь и нам дает указание, понимаете, некое. Указание на, что в жизни всяко бывает, так сказать, если это осознанно, если там кто надо раскаялся, а кто надо понял, простил, вот все опять может, так сказать, воссоединиться и превратиться опять в что-то вот уже на новом уровне, целостность какую-то новую. Вот это первое мое соображение по этой главе. И второе, когда мы переходим к пасуку 46:8, и это идут перечисления, значит, детей, сынов Израиля, да, пришедших в Египет. И вот начиная с 15-го пасука, значит, сейчас, извините, вот идет перечисление, и дальше опять идет обучение арифметики. В чистом виде, так сказать. Я вот сел, посчитал, так сказать, вот
Понимаете, это, вот я говорю, это когда вот несколько лет назад до меня это дошло, понимаете, это для меня было какое-то убийственное вот такое вот понимание ситуации, что вот в те годы, когда вот эти люди, это пастухи, там, я не знаю, там, ну, понятно, да, там университетов нет, школ нет, ничего нет. Вы понимаете, это какое значение эта книга имела для всех? То есть она имела значение не только там то, что духовное, там, великое духовное значение, там, создало, как бы сказать, э, объединила народ, там, дала ему вот эти все морально-этические принципы, там, религиозные принципы и так далее, но дала еще и вот это, понимаете. И вот это и есть, так сказать, вот что нужно было для того, чтобы быть образованным, понимаете. Ну, вот это вот, я говорю, это для меня вот совершенно поразительное просто вот понимание, что произошло. Это вот 5000 лет, да. Ну, вот, собственно, эти два замечания моих. Ну, слово замечание неуместно, здесь, конечно, соображения, да. Вот. А дальше, ну, я что еще хочу сказать, что вообще вся глава эта, она, конечно, удивительно. Вот в ней сочетаются очень многие вещи. Это и проникновенность, вот чисто человеческая, такая психологическая. Это и экономика политическая, понимаете, и взаимоотношения там с верхами, и взаимоотношения там между собой. Я самый тут вспомнил Киплинга, помните, этот самый заповеди его: «Останься прост, беседуя с царями, останься честен, говоря с толпой». Сейчас будь прям и тверд с врагами и друзьями, пусть все в свой час считаются с тобой. Вот, понимаете, вот оно. Вот откуда киплинговские там слова, написанные через там 3500 лет после, вот откуда берут свое, так сказать, этот, ну, истоки, да? Вот оно это и есть, так сказать, да. Ну вот у меня пока все, по-видимому. Ну, воссоединение, числовое значение и подсчеты 33, 16, 14, а потом всего 70. И урок, который дает эта недельная глава и многие остальные, когда идут переговоры, когда выстраиваются отношения, то да, действительно, мы с вами говорили как-то о том, что есть такое мнение, что все несколько, я даже не помню количество сюжетов, 70 с чем-то сюжетов, взяты из Торы. И потом они просто варьируются, с разных точек зрения описываются в европейской литературе. Но взяты они из Торы, да, и Киплинг тоже опирается на Йосефа в данном случае, как он разговаривает. Мы с вами уже обсуждали эту тему, что он скорее тверд, скорее настойчив, нежели унижен или плачет, или просит. Ну, не столько просит, сколько показывает, как если да, действительно два равных человека говорили, он ему показывает, где я виноват и где ты виноват. И когда мы потом встречаемся с более развитым, похожим сюжетом, это только начало, это только, так сказать, схема сюжета. Очень мощно он развивается, конечно, в книге Йов, когда Йов говорит, в чем я виноват, вот покажи, приди. Он просит Всевышнего на суд не для того, чтобы изменить приговор, а для того, чтобы узнать, за что. Узнать, за что. Йов просит сказать, за что ты меня наказываешь.
И вот в данном случае Йосеф тоже говорит, ну ты же просил, ну ты же делал. И он, единственное, что он предлагает, это себя взамен. Себя взамен, это вот единственный такой вот поступок, который не вытекает из текста. Он не должен, если он не виновен, то он не должен приносить себя в жертву, но он приносит себя, говорит, возьми меня вместо Беньямина. Иов этого не делает, он просто хочет выяснить причину, за что он так наказан. Да, и Иуда тоже хочет выяснить причину. Будь прост с царями, в данном случае вот не пригибайся, не перегибай палку, когда ты говоришь. Он часто употребляет «я раб твой, и отец мой раб твой», но это... Это не более чем форма, конечно, так сказать. Да. Это понятно, что это, ну, как бы сказать, некий штамп, который, так сказать, используется там... Скажем так, он соблюдает этикет. Да, этикет, соблюдает этикет. Да. Вот. Но да, он ведет себя достаточно смело и во всем потом, что он делает уже, когда он с братьями разговаривает, у нас тоже устраиваются отношения по-своему. И Иуда действительно впоследствии, мы знаем, помните, мы с вами говорили, когда мы вообще читаем какие-либо комментарии, то мы должны пользоваться своим знанием следующих текстов и следующей истории. Да. Это было, например, отношения Якова и Исава. Наши комментаторы прослеживают историю вплоть до, я имею в виду отношения Якова и Исава, вплоть до гонений, которые наступили после крестовых походов. Вот вплоть до гонений прослеживается история, как Эдом, красный, то есть в данном случае Рим, как он время от времени кусает Якова. Именно так. Не всегда бывают затишья, бывают всплески. И вот, зная историю, комментаторы говорят о том, что могут утверждать о том, что Исав не поцеловал Якова, а укусил. Вот зная историю Иуды, как Иуда, территория от Иерусалима до Бершевы, от Мертвого моря до Средиземного моря, сохранила свое еврейство вплоть до римских гонений. Вот никто другой, ни Рувен, тем более, ни Ефраим и Менаше даже, хотя это были самые богатые, так сказать, житницы Израиля. Нет, не они. Они остаются на втором плане, и Иуда берет на себя ответственность. Несмотря на то, что храм находится на территории Беньямина, но, как сказать, руководит всей жизнью и самое крупное, оставшееся самое крупное колено – это Иуда. И вся политика, которая выстраивается, она потом опирается на его характер. Да. По поводу математики мне здесь немножечко трудно говорить, потому что здесь математика, но мы с вами тоже на эту тему говорили. Когда вы рассказывали о теории игр и говорили о том, что вот математически, если так поступить, то так поступить, если так поступить. И мы говорили о дележе, когда, то есть мы говорили о том, что если поделить поровну, то оба делящих наследство там или еще что-то, могут остаться недовольны. Казалось бы, поровну, но оба недовольны. Как же так? Вот. И вот тогда вошло слово предпочтение. То есть, оказывается, при дележе, помимо вот математики чистых чисел, нужно еще учитывать предпочтение. Оно как облако, в котором существует вычисление, оно все-таки присутствует. Точно так же и здесь. Здесь математика. 33, значит, вот, Асен Илей, потом 16 там, 14, вот 33, 16, 14, у меня 63 получилось. И я думаю, ну, кого туда прибавить?
Якова и двух его жен. Ну, то есть, вот. А потом, ведь это получается 66, а потом надо прибавить Йосефа, его двух сыновей и Аснат, тогда получается действительно 70. Но когда я читал комментарии, там чуть-чуть меняются имена, кого считать, а кого не считать. Вы знаете, вот это предпочтение комментаторов, потому что здесь небольшой люфт. С одной стороны, чистая арифметика, нужно просто сложить, и при складывании тогда придется либо кого-то выбросить, либо кого-то добавлять из неочевидных. Ну, в общем, так что в данном случае математика чуть-чуть всегда идет с поправочкой. Ну, это интересно, это интересно. Это интересно как размышление, насколько предпочтения имеют роль в науке, я имею в виду гипотезах, в схемах, построении самих схем. Может быть, вот психологический фактор – это то, чем у нас Урнов, наш профессор, занимается. Это эмоциональность в политике, эмоциональность. Вот такая эмоциональность, мне кажется, я просто вот так вот, ну, внутреннее чувство есть о том, что в науке, по крайней мере, вот направление движения в науке тоже существует вот некий эмоциональный компонент, Конечно, который ее немножко... Прошу прощения. Обязательно, да-да, ребята, абсолютно точно. Это вы очень правильно сказали. В науке вот эти, как бы сказать, пристрастия, они очень сильно эмоционально окрашены. То есть ученые, как говорится, тоже люди, понимаете, и самое здесь вот какие-то даже, когда-то я обсуждал это, так сказать, со своими студентами, что бывали какие-то направления, которые развивались, понимаете, вот человеку так нравилось. Никому вокруг это не было интересно, понимаете, а вот ему нравилось. И классический пример – это Булева алгебра, который в 1800, например, на 60-е годы человек сам один сидел, создавал, так, создал замкнутую теорию, да, привлекла она внимание 40 лет спустя, а еще 40 лет спустя, так сказать, она теперь лежит в основе всей компьютерной техники, всего-всего, понимаете? Но есть и другие примеры классические, когда именно эмоциональное вот это вот движение пошло туда, куда, может быть, и не надо было идти, допустим, понимаете? Ну, это вот всегда эта эмоции здесь играют очень существенную роль. Я прошу прощения, я вас прервал, просто Нет, все в порядке. было все сказано. Все в порядке, потому что мы же рассуждаем, мы делимся впечатлениями. Вот еще один пример, когда предпочтения играют роль, ну, в общем-то, достаточно простых вот вычислениях. У нас с вами 7 дней Суккот. И каждый день мы приглашаем виртуального гостя, то, что называется Ушпизель. И если первые 3 гостя не вызывают никаких сомнений, это Авраам, Исхак, Яков, Йосеф, ну, в общем-то, герой наших глав сейчас, который сыграл действительно огромную роль фактически. Ну, не хочется предполагать, но, предположим, его бы не было вот в том положении, в котором он сейчас находится, что-то по-другому сложилось. Не факт, что семья бы выжила. Голод-то голод. Еще 5 лет впереди голода, а у них уже нечего есть. Вот, поэтому Йосефа, да, представляет. А вот дальше начинается чехарда. Потому что у кого-то вот это предпочтение, у кого-то любимый герой Аарон, то есть Моше и Аарон, у кого-то Моше без Аарона, но тогда Йошуа бен Нун, потому что он занял территорию, он занял землю, он ввел народ туда. И вот тут начинается, кто-то будет говорить Аарон, кто-то будет говорить Йошуа бен Нун, потом Давид и Шломо. То есть вот предпочтение в очень простой, надо 7 человек выбрать. И вот тут начинается. Это по поводу вычислений, просто мы коснулись вычислений, сколько человек спустилось, да. Я бы еще хотел здесь по поводу вычислений, вы правильно очень вопрос затронули. Смотрите, вот можно себе представить, там, ну, я не знаю, там 3000 лет назад изучается, значит, ну, недельная глава,
И вот кто-то, так сказать, умный посчитал и говорит, а у меня Рэбе 72 получилось, допустим, да? И тут помимо, то есть самого счета идет еще и объяснение, понимаете? Ну, я не знаю, что лучше развивает извилины, чем вот такое, помимо счета, когда еще идет вот комментарий, над которым надо задуматься, и вообще говоря, не факт, что все однозначно, например, готовы его принять, понимаете, да? Ну и вот тут и начинается вот разветвление мнений, соображений, обсуждений, то есть вот чем народ живет, так сказать, да, вот. И это помимо, вот это вот тоже, помните, мы как-то об этом говорили, я не уверен, что в этих записях говорили, что вот шаббат, вот, что нельзя ничего делать, это же ведь было гениальное, вот, ну, это божественное, так сказать, но это абсолютно правильное решение. Почему? 6 дней вкалываешь, но 7-й день надо сидеть думать. Вот оно, откуда все идет, так сказать. И это развивает, конечно, больше, чем все остальное на свете, понимаете. Здесь правда, мы не можем там сейчас строго обобщить, но здесь правда. Мысль такая может быть подчеркнута о том, что даже при очевидной простоте ищи все равно, где нюансы, где не всегда понятно, не всегда очевидность. То есть, да, в большинстве случаев, там, да, вот общее число, там, 63, вот ты сейчас видишь, а вот дальше начинаются нюансы. И это быть внимательным всегда, даже если ты очевидно что-то видишь. Ну, Да. не знаю, может быть так. Я говорю, мы сейчас не сможем четко это сформулировать. Но принцип именно такой. Принцип именно такой. Не всегда очевидность права. Это одна история. И, наконец, возвращаясь к воссоединению семьи. Воссоединение семьи действительно очень большой положительный, позитивный фактор, который влияет на деятельность всей семьи, на деятельность какой-то устойчивой группы. Восстановление семьи, потому что очень часто семьи бывают на время разъединенными в силу каких-то обстоятельств. И вдруг собирается обратно некий костяк, который мы называем семьей, который мы отождествляем, мы с ним себя отождествляем. И, конечно, это очень положительный фактор. Ну, как всегда. Но это очень тяжело достигается. Мы знаем семьи, мы должны тут же себе представить, мы знаем семьи, которые держатся вместе и не находят мира. То есть вот на каком-то таком, скажем, умозрительном уровне они объединены, а в реальности нет, не объединены, даже никуда не расставаясь. Ну, это очевидно. Это довольно часто происходит. Поэтому, когда мы говорим о воссоединении семьи, мы должны с вами поговорить, обязательно поговорить о том, что сам процесс должен был завершиться положительно. Он должен, это наша ответственность, он должен привести к вот тому единству, к которому душа стремится, которого желает душа. И в то же время это невероятно трудно. Это невероятно трудно. Даже когда не семья, но мы встречаем друга 20-летней давности, в том смысле, что да, мы с ним выросли вместе в детстве или в юности, а потом 20 лет не виделись, мы встречаемся вроде бы и с тем же человеком, но кое-что может нас настораживать в его поведении, потому что характер меняется, он в других условиях. Вроде тот же самый, только другие условия. И тут же начинается вот чуть-чуть присматриваться. Слава Богу, что изначально этот характер мы когда-то выбрали. В друзья себя мы выбрали этого человека. Слава Богу, что базовый это, как скажем, базовый уровень его личности нам понятен и желанен как друга.
но все равно что-то изменилось, и вот к этому что-то надо присматриваться в надежде, что база не изменилась. Это бывает очень редко, поэтому быстро проходит, то есть какое-то время общения, и в конце концов получается, что, в общем-то, все в порядке. Это если друг. Но друг это несколько другое понятие и другие критерии выбора. Семью мы не выбираем. В семью мы попадаем, мы рождаемся в ней. И поэтому мы изначально должны именно так, не по выбору, мы должны принять всех членов семьи такими, какие они есть. Это дорогого стоит, потому что если мы научились это делать внутри нашей семьи, мы сможем применить наши навыки и в более широком понятии народ, континент, сейчас в современном мире вся Земля и так далее. То есть если мы если мы в семье ссоримся, если мы недовольны друг другом и не хотим быть довольными, не принимаем, то, естественно, выйдя на более широкое поле, мы будем вести себя так же. Это каждый упражняется с рождения и до какого-то возраста внутри своей семьи. И хорошо, если у семьи хороший руководитель. Это может быть мама, бабушка, дедушка, папа. Не имеет значения ни пол, ни возраст, не имеет значения. Имеет значение человек, который взял на себя ответственность. И в данном случае, это то, что я вот тогда говорил на комментарии во вторник, Адонай Элогейну Адонай Эхад. Вот лучшего руководителя никто не может выбрать. И еврейская мудрость именно в этом. Не дай Бог, у нас есть такое, ну скажем так, проклятие. Да пусть юнцы руководят вами. Это в книге Вахи. Пусть юнцы руководят вами. Или это пророк, прошу прощения. Вот. То есть само пожелание плохого руководителя это ну, в общем, короче, это плохое пожелание. Плохой руководитель – это смерть группы. Это я издалека немножечко начал, потому что у нас эта глава, следующие главы, они нас подводят к тому, что да не было изначально как сказать, любви в семье, принятия друг друга в семье. Не было такого. И Йосеф был изгоем у своих братьев. Йосеф был другой. И настолько ненависть была, что хотели его убить. Рыва, можно я здесь вас прерву? Да. Извините. Я вот все время об этом рассуждаю вот в контексте сегодняшней главы и предыдущих. Понимаете, вот можно себе представить вот эту молодежь, они же молодые были, и вдруг один начинает резко выделяться в смысле не просто даже интеллекта, а еще и каких-то видений, так сказать, каких-то снов, понимаете? И явно вот пытается навязать свое, так сказать, понимание вот братьям, да? Ну, естественно, тут еще и ревность, и, ну, много чего. Слава богу, мы тоже молодые и понимаем, там, как и что здесь может быть. А вот здесь я как раз хочу сказать, что вот это вот воссоединение семьи, извините, я вас прервал просто, вот это вот они повзрослели, они стали мудрее и умнее, понимаете? Вот это еще вот важный момент. Извините. Нет, это действительно. И мы с вами... Ведь часто мы возмущаемся, когда подростки бывают дрочливыми, когда подростки бывают агрессивными, когда подростки ведут себя, ну, из ряда вон нехорошо. Мы возмущаемся и злимся на таких подростков. И Тора помогает нам выкрутиться. Она говорит, зло человека от юности его. То есть, ну потерпи, ну подожди, все вырастают, и этот пройдет через
и потом станет. И здесь просто вот такой же пример. Зло человека от юности его. Пришли взрослые люди, по-другому себя ведут. Это правда. То есть в данном случае что-то меняется. Но мне вот само взросление и большая картинка, я хочу подвести к тому, что говорит Йосеф. Йосеф говорит, у нас хороший руководитель. Мы семья, потому что у нас хороший руководитель. Меня послал Всевышний, чтобы сейчас вы остались живы. Вот в этот момент, когда отец говорит, отец имеется в виду самый большой отец, когда отец действует, говорит, и взрослые люди теперь видят картинку, в которой то или иное событие теперь связаны между собой, вот в этот момент семья, то, что вы называете, воссоединяется под одним руководителем, все себя чувствуют единой группой, и даже плохие события сыграли положительную роль ради этой семьи. Очень красиво. И у всех возникает другое чувство, вот другое ощущение. Вот целостность, вот она как-то начинает светиться. Там. Вот до этого не было. И вот они действительно... Но это вот, понимаете, еще одна вещь. Это воссоединение не за счет каких-то внешних причин, каких-то вот наказаний и так далее. Это воссоединение от, как бы сказать, ну, это свобода воли каждого, так сказать, понимаете? Вот все приходят, понимаете? Вот никто не говорит, что а чего нам, так сказать, зачем он нам нужен или там еще что-то, понимаете? Вот это вот мне кажется, вот это некий, понимаете, тоже эпизод Торы, который учит нас на самом деле очень большим вещам. Вот, что в единении сила, да, понимаете, но это настолько на таком глубоком интеллектуальном уровне это сделано, вот, понимаете. Ну, урок очень мощный. Опять-таки, если увидеть эту пирамидку, если увидеть, как мы объединены вместе, урок очень мощный. Потому что в еврейской истории мы знаем примеры, когда вот части семьи, большие части семьи, разрозненные по всему миру, когда было недопонимание, когда были разные отношения друг к другу. И на основе чего мы объединяемся? На основе чего? Что позволяет нам преодолеть несогласие? Ты не так себя ведешь, ты неправильно себя ведешь, ты не то делаешь. Да что ты совсем в политику залез, вылез из политики, потому что ты нам всем только хуже сделаешь. Ну, постоянно какие-то вот такие тут пересуды. И когда мы можем себе позволить объединиться и понять, что мы одна большая семья, это когда мы говорим о нашей истории, о нашей истории всех евреев на земле. Это наша история. И понимаем, какую роль играет даже для неверующего человека. Он все равно это понимает, он все равно видит, потому что он сейчас жив. Вот 3000 лет уже нет тех государств, тех империй тем более, а он жив. Внутри каждый из нас понимает, что это чудо. Да, абсолютно. Вот. И даже для светского человека роль, пусть он называет, я имею в виду светский человек, пусть называет это провидением, пусть называет это везением, я не знаю, но мы, верующие, религиозные люди, говорим, что это рука Всевышнего, и верим, что он наш Отец. Он с нами, да. Он с нами, да, и благодаря его руководству мы вот держимся этой большой семьей. И роль Торы, конечно, роль Торы. Потому что, что бы мы друг о друге не говорили, если люди празднуют праздники, читают Тору, учат язык, разделяют историю, переживают свое еврейство как внутреннее, как правильное, как положительное, вот в этот момент мы понимаем, мы можем на какое-то небольшое хотя бы время, на время праздника, мы можем объединиться
почувствовать всеобщность, потом опять будем немножечко ссориться, а потом опять будем чувствовать всеобщность. Но вот эти минуты всеобщности, минуты нашего единения как семьи, они дорогого стоят. Это очень красивое ощущение, я испытываю его довольно часто, очень красивое ощущение, когда ты понимаешь ценность принадлежности к этой семье. И вот у нас здесь небольшой эпизод, потом опять будут разные события, потом опять будут и ссоры, и плачи, и, в общем, история продолжается. Но в этот момент вот наступает такое вот приятное единение, которое вызывает очень теплое чувство. Это правда. Так что спасибо, что вы вот на этом сконцентрировались, увидели это, сконцентрировались, и мы с вами. Ну, Ребе, очень, понимаете, после вашей лекции, после чтения, ну, я еще раз говорю, я иврита не знаю, поэтому мне приходится русскими комментариями довольствоваться. Это очень трудно вообще что-то увидеть. Вот, ну, я не знаю, что-то вижу. Вот. Спасибо вам большое за желание и за внимательность, да. И это подталкивает всех нас подумать об очень важных вещах, которые мы сегодня с вами обсуждаем. Спасибо большое. Но это как раз движущая сила нас всех, по-моему. Да. Спасибо большое, Ребен. Спасибо большое вам за беседу.